trying to forget about you. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life, and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life, and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Baby girl, stop crying, pick your head up and go on with life. I'm a risk, take a play with me and I'm gonna roll the dice. Watch the way you speak and get your mans, I already told him twice. Shit really get wicked, turn this bitch into a poltergeist. I pull out that K and let it spray all out in public. You put 50 on my head, I'll raise it to 100. And get away with it, no GTA, we don't get busted. I came up from nothing, now we ball without a budget. Spend it like it's nothing, take you where you never been before and show you something. Pick you up and tell you I'm all yours, now you blushing. Showed you I can sweep you off the floor, and now we fucking, and you love it. Show me your true colors and I'll show you all of mine. I want this forever, baby, ain't no wasting time. I know you the one, cause my mama think you a dime. But can we take our time, just take our time. Cause now when I'm alone, I still think about you, call my phone. I lock myself in my room with styrofoam, trying to forget about you, trying to forget about you. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life, and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life, and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. What was it, demon, but an angel? And now I'm trying to find my purpose. No, why I try with you, this shit is feeling worthless. Hey, put my pain up in these. When I'm coming and I'm walking and I got a plan, I've been doing this shit by myself until I land. Understand. I just go and drop another track development. Please get out my way, yeah. When it's pretty cold, yeah, it's gonna stay. I've been in my zone, yeah, I've never ever been away. I'ma set the tone, so like all the other people stay. I'ma never stop, get it popping like a CBA. Yeah, had a choice. Don't wanna say never had a choice, yeah. In and out of city with the boys. I just wanna go outside, I just wanna make some noise. But that's that, I don't relapse, I just pass back, facts that I just speak that. Yeah, I'm always there, but I swear they never see. I've been going far, yeah, I'm going overseas. Certain type of vibe, you can feel it in the breeze. I just wanna be free, I just wanna go ghost. I'ma tell like all of the people who do the most. If you wanna live in the sequel, you never post. I've been moving up from the valley to go to coast. Coming from remote, I go ghost. I'ma tell like all of the people who do the most. If you wanna live in the sequel, you never post. I've been moving up from the valley to go to coast. What you want, but I still show you respect. I guess that's just how I function. Got the game on lock, I don't ever need no buttons. Long term shit, I don't wanna do no cuffing. Yeah, I'm in and out the town, coming up in the discussion. Like, I do something, you do nothing. Bills keep coming, you keep running. Kick beat pumping, bass keep bumping. Drop another track, gotta keep this shit coming. Lately, I've been on and off. I've been working hard. Yeah, I'm always there, but I swear they never see. I've been going far, yeah, I'm going overseas. Certain type of vibe, you can feel it in the breeze. I just wanna be free, I just wanna go ghost. I'ma tell like all of the people who do the most. If you wanna live in the sequel, you never post. I've been moving up from the valley to go to coast. Coming from remote, I go ghost. I'ma tell like all of the people who do the most. If you wanna live in the sequel, you never post. I've been moving up from the valley to go to coast. Coming from remote.
Походу. Все же. Табель навернулся. Сейчас. Заряжается, я не знаю почему так. Я не знаю почему так он отвалился. Но все это время я молчал, но это пофиг, я хотел. Зона не так далеко, в принципе. Нормально. О, опять приехал. Это в разъеме, короче, дело, да? Ну, джил он свое, получается. Ну а чё мне? Ладно, потихонечку. Так и голову свернуть можно.
Пожалуйста, не заруин, не заруин. Да боже, дебил, блядь. Ты думаешь, я тебя не увидел, что ли, придурок? Уже шаг. Не, ну это было близко, тут вопросов нет. Можно увеличку? Спасибо. Что-то многовато всего, блядь, нет?
Типа вообще насрать. И его зона сжирает. А ему насрать. Не понимаю этой темы, если честно. А типу реально пофиг. Ага, конечно, размечтался. Охренеть! Ты прикинь? Что? Ёбаные это... Как его? Болтовки, болтовки. Это вообще беда. Просто тип очень меткий. Максимально... косарик, нормально. 10 каток, типа. Ну вот смотри. Я даже левел не апну сейчас. Мне нужно... 89, 110, 11, 12, 13, 14, 15. 7 тысяч мне нужно, 7 тысяч сейчас. А здесь... ну да, 7 тысяч будет. Все, я успеваю. Я успеваю. Домой. Я успеваю сегодня сделать миник. С кайфом? Надо тестить. Я тогда этот микрофон беру. Don't hit my phone with sorries no more, baby girl, because it's too late. You gon' see me on the TV. My ex bitch ain't believe me. And let me see you posted on the ground with a new nigga, it's gon' be free me. Your family fucking with my CD. You gon' be pissed, best believe me. And shout out my game, my mob, the family, nigga, you know that it's CD. Давай сейчас будем тестить. Ну как, типа, он нормальный в целом. Я больше чем уверен, что он нормальный. Просто... Так их и было 3, их было 2. Понял? Да, слушаю. Да. Да. Здорово. Куда? А я завтра на работу, я не буду пить.
Не-не. Я тебе серьезно говорю. Я перед работой не пью. Ну вот такие у меня правила, жизненные ценности. Перед работой нет. Нет, нет, не хочу. Да, все нормально. Давай. Вот не начинай, да? Ага. Алкоголики, тунеядцы, вы чё, его прикалываетесь там, что ли? А, я из-за этого пропустил, блядь, падал сюда кто-то или нет? Ну ладно. Будем надеяться, что я не помру. Случайного типа, которого я случайно не заметил. Вообще сложно поверить, что сюда никто не упал, если честно. Не, ну если серьезно. На полном серьезе я тебе это сейчас говорю. Да, ебать, нихуя. Я завтра на работу. Эй, Биджо. Биджо. Все, я залутан. Не, ну в теории сюда могли, конечно, не упасть, типы. Ты что, ёбнутый, что ли? Теории. Не знаю, как оно там на практике. Так, а тачка у нас-то есть? Ч
значит... Что-то я даже не посмотрел. А, вон стоит. Понял, круто, спасибо. Да плевать. Так. Не работает, не работает. Не работает. А если вот так вот? Микрофон фифайн. Дебил? А, я ру. Ты шаг же, нет? Ну и шаг, скажи. А, я ру. Ты шаг же, нет? Не работает. Не работает. Не работает. А если вот так вот? Микрофон фифайн. Дебил? А, я ру. Ты шаг же, нет? Ну и шаг, скажи. А, я ру. Все понятно. Ну, все работает, типа. Ошибочка. Вопрос остается открытым только в плане того, что...
Джо, би Джо. Спасибо, дружище. Просто чё за мужчина, а? Санчик ошибся жестко, конечно. Да, тачка-бомбочка, реально кайфовая. Да, это было очень просто, если честно. Ну да. А нет у него вот этой темы? Mm-mm. Этой темы нет. Би-джон, би-джон, би-джон. Зона, пиздец, просто пол поля. А, я еще и в зоне, ты прикинь, ребят.
Ну, убил, что ли, его? Ты чё, долбоёб? Ты долбоёб, что ли? Пошел ты в жопу, Ишак. Ну, НТшечка, братишка, НТшечка. Тут против двух этих ничего не сделаешь. Извини. Так, ну один внизу где-то. А, так они сейчас еще и передолбятся, да? Угу. Братик, как жизнь? Неплохо, привет еще раз. Ублюдок. Опять каску сломали мне. Давай. Алло, алло, меня не слышно? Алло, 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 алло. Я тебе же сказал.
Как ты меня убиваешь? Даун, как ты меня убиваешь? Почему? Зачем я пошел пушить? Ты шаг же, нет? Ай, вот и шаг, реально. Не работает. Переиграл он мне, короче. Ублюдок. Опять каску сломали мне. Давай. Алло, алло, меня не слышно? Алло, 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 алло. Я тебе же сказал. Короче, понятно, да, очевидно. А, полтора, что все равно стоит. Вот, опять пишет, опять вон пишет. Пойду курну. Because you won't sit my safe. You gon' need a miracle to get up on my face.
Так, ну щеку мы уже нашли, и жопу. И жопу, жопу. Тактический приклад, извините. Я не хочу спать, я буду смотреть. Снова пр. Пр-пр. Пр-пр-пр. Ты что, передумал? А как меня слышно? Нормально или нет? Я просто сейчас другой микрофон подключил. Вот. Как тебе вообще звучание моего микрофона? Не сильно говно? Я так сам потестил. Ну, немного похуже, чем было. Вот. Как тебе вообще в целом? Скажи. Норм-норм. Окей. Окей-окей. Чё у тебя? Если что-то хочешь рассказать интересного, можешь рассказать, как день прошел. Ну, я не принуждаю. Если не хочешь, можешь сидеть, поглядеть, как я жестко разваливаю типов. Ну, я, конечно, очень плохо сыграл. Вот, типа, зачем я к типу пошел, если у него зоны нет, типа. Прошлый матч топ-2 занял я. Один на один остался с типом и зачем-то пошел его пушить. Хотя мог спокойно сидеть за этим камнем и просто ждать его. Нет, блин, приспичило мне к нему пойти. Зря, короче. Зря. Ошибка. Ошибку я совершил. Ошибку. Ничего не произошло. Ну что делал сегодня? Скажи. Что ты же делал сегодня? Чем ты занимался? Я вот, например... Сегодня что делал? С утра поиграл. Сколько там? 4 часика. Потом пошел, поехал, обувь купил себе. То у меня моя обувь все, того уже отходила свое. У нее там подошва уже треснула. Вот, я поехал покупать обувь. Ну, у меня друган, короче, покупал себе кроссовки. За 1300, короче, купил. А прикол в чем, ну, я был тогда с ним, я такой, у меня тогда денег не было, я себе такой, ладно, я поеду, короче, деньги будут, вот, появятся, типа, поеду куплю такую же модельку, короче, кроссовок. В итоге, сегодня я поехал за кроссовками, блин, у нас сегодня такая классная погодка, прям весна, наконец-то 15 градусов. Поехал в этот магаз, пришел, а моего размера уже нету. У меня 42 размер ноги, и, короче, бах, а моего размера нет, я такой... Этой модельки, которую я хотел купить. В итоге мне пришлось выбирать из других моделек. И, честно говоря, ну, купил все кроссовочки там. Они дорогие, короче, за косарь. Но это не самая лучшая моделька кроссовок. Я хотел, конечно, ту, которую изначально, которую друган мой покупал. Но, видишь, обстоятельства сложились так, что... Я такие не смог купить себе. Пришлось покупать другую, блин. 12 лет, у него 43, ну, размер ноги. Ты так сказал, как будто с понтом, типа. Большой размер ноги тоже не очень плохо. Не, ну, учитывая, что если ему 12 лет, и он еще будет расти, организм у него, значит, и нога у него будет расти, ты понимаешь? И будет у него какой-нибудь 47 размер. Ты хочешь сказать, 47 размер везде, в каждом магазине есть? Нет, у меня обычный средний размер ноги, как раз-таки 41-42. Самые ходовые. То есть, самый популярный размер ноги это 41-42. Вот. У меня 42. Небольшая, не маленькая ножка. Хорошая. Поэтому большой размер ноги не всегда хорошо, поверь мне. Как-то так. И понтоваться этим уж явно не стоит, знаешь. 21 градус, а ты откуда? Что у тебя 21 градус сегодня был? У меня завтра 19 градусов. Сегодня было 15, но тоже уже тепло, капец. Я в кофте поехал, короче, и то жарко было даже в кофте. Я там снимал ее футболку, щеголял уже. Кайфно.
Кавказская, я не понтуюсь, а просто удивляюсь, мне 26. Чё кавказская? Я понял, хорошо, ну мне показалось, значит, что ты понтуешься, окей, окей. Сорян, но откуда город какой? Село, город, откуда ты? Город Кавказская, город так называется? Серьезно? И где? Надо глянуть. Интересно даже стало. Станица. Ой, город. Я нашел. Город Кавказская. Станица в Краснодарском крае. Я понял, понял. Вот карту сейчас смотрю. Ну, круто. Не так уж и далеко от меня. Ну как? Относительно недалеко на самом деле. Вот Астрахань и прям левее получается. И как раз в сторону Краснодара. Между Астраханью и Краснодаром. Твоя станица, твой город. Даже фотки есть, сейчас смотрю. Красивый. Красивый-красивый городочек. Большой? Сейчас тут будет... А, население 10 тысяч человек на 23-й год. Нормально. Ну, небольшой городок. Круто. Мой родной город тоже небольшой. У меня вообще, я сейчас в Астрахани, как бы у меня рядом родной город мой Камызяк. Слышал, наверное, нет? КВН, вот играли наши пацаны Камызяки. Тоже небольшой там. Типа что-то около 20 тысяч населения. Не такой большой, да, маленький? Но это круто. Так неинтересно. Ништяк, один выстрел и пацан труп. Как тебе такое? Просто неплохо. Чё я путаюсь? В смысле? Чё ты путаешься? Где ты путаешься? В чем ты путаешься? Не понял. Не путаешься ты нормально? Сто 125 метров. Что 525 метров? Ты договариваешь? Непонятно, что 525 метров.
Ну, вторая фаза сходится, я пока в зоне, да. Давай соларочку возьмем, слышишь? Сегодня топчик уже один взял, первой же каткой. Вечерних каток, я имею в виду этих салотов, что играл. И это было с СЛР-очкой у меня. Мне понравилось с ней стрелять. А СКС, ну такое. За догонялки у пацанов. Кавказка, я хотел написать вырос. Нифига ты выстрелил 525 метров. Ну, пакета крита. Я сейчас не знаю, что делать буду. Давай, отдыхай, чё, валяйся. Видосики посмотри. Что еще делать? Вот этот тип, блин. МК-14 бегает. Я в зоне с кайфом, типа. Ну, где-то тут, как будто за камнем. Да, я плохо, неплохо выстрелил, конечно, БЗР-0. Есть такое. Сегодня миник заберу. А, ну, я его, наверное, не прокачаю, кстати. Главное, что я его куплю, и как минимум до 5 левела я его сегодня прокачаю, а 6 левел уже ладно в другой раз, если мне не хватит полимеров. Мини 14 я имею в виду. Пан там, а у них тоже зоны нет, нормально. У них, у него в смысле. Поехали в зону, начали. Ну как, 16 лайва. 6 онлайна показывает, мужики, всем привет. Где тут играть, если честно, прям вообще не знаю. Ну блин! Просто в бутере каком-то жестком.
Ча-ча-ча? Повтори, сына. Такие вот ребята злые тут у нас. Боями-то зачем? Да. Я ну перестрелял. Базару ноль, шаплятку снес мне. Тут вопросов нет. Я косарь пофармил, я говорю. Косарь фармлю вообще с кайфом, типа, прям, ну, максимально даже можно и не париться особо. Так, сейчас, ладно. Кстати, подборочка жмал. Мне музло потише надо. Так вот, наверное. Хм.
20 воспроизведений. Понял. Ладно. Я никого не вижу. Будем считать, что никого нет. Раз я никого не увидел, да? Это не факт. Чё ты не подбираешь? Но будем в себе уверены. Где тут второй? Можно? Спасибо. Блин, ну хотелось бы 6x какой-нибудь, знаешь? Честно говоря. 6 либо 8 и... Так неинтересно. Ну реально.
И реально неинтересно, что четверкой бегать тут. Это же ронда, тут, блин, огромные поля просто. Ну, есть такое, да, есть. Тут поля, типа, такое себе. Почему? Непонятно. Чего? А, я понял. Ладно, надо гнать, короче. Фиг с ним, с этим прицелом. Погнали. Ну, четверка, значит, четверка. Значит, участь у меня такая. Хотя время еще на самом деле есть. Полутаться было, есть. Ладно, дальше там полутаем. Громко. Алло, привет. Здорово, Сань. Каточки? Не отвлекаю, не отвлекаю, ничего. Не-не, нормально. Че, ты в игре сейчас или как? Да. Или заходишь? Не-не, я катаю, братан. А? Я катаю. Играю в кат. Хочешь поиграть? Людей еще осталось? Да на... Ну как, относительно начала. 40 лайва. Но первая, а. Но первая зона только сходит. Ты что, играл сегодня? А. Да, все задания повыполнял. Да. Понял. Ну жди тогда, если хочешь покатать со мной. Сейчас я доиграю, пойдем до. Окей? Да, окей. Ой, завтра. Завтра два ящика дадут. А я сегодня миник заберу. Мне тут осталось 4000 опыта апнуть, и мне хватит монет, чтобы купить миник прокачиваемый. И как минимум до 5 левела я его прокачаю, мне там чуть-чуть полимеров. Чисто не хватит. Сколько полимеров? 15, по-моему, с чем-то тысяча, а надо 17. А, блин, офигеть. И 21 материал. Чертеж. А, еще чертежи, блин. Ну, чтобы... а как их вообще выбивать? Ну, с ящиков. Так же, как и полимеры. Ну, полимеры, как бы, можно пушки разбирать. И, соответственно, с ящиков тоже дропаются полимеры, поэтому... Как-то так. Накопилось. 21... чертежек и 15 тысяч полимеров. Я мог там эмку прокачать, но она у меня вроде третий там левел или четвертый. А я копил на миник, сейчас мы сделаем, блин, еще чуть-чуть. Кайф. Блин, я бы на М24 бы сделал, блин, на коряк. Но мне две М24 выпадало и краска на М24, типа перекрасить другой цвет. Я все это разобрал. Блин, у меня вот наберил, короче, типа, упал, но чертеж только, а сам берил не выпал. А, ну-ну. Типа краска, значит, наберил, наверное. Ну, да. Угу. Чё, ты разобрал ее? Нет, она у меня осталась. Ну, можешь разобрать, она там 5 чертежей и что-то там 2 с чем-то тысячи полимеров. Если берила нет, зачем она тебе? Она тебе не нужна, получается. Блин, я просто не особо там шарю, просто понял. Как его там потом куда? Не, ну куда я тебе скажу, если хочешь. Как его разобрать, могу тебе подсказать. Mm-hmm.
А, ну вот, он показывает 5 чертежей и 3 600 полимеров. Нормально. Полимеров. Ну, с кайфом, чё. На будущее. У тебя есть пушки прокачиваемые? Не, нету. Ну, на будущее, если что-то выбьешь. Да, блин. Я просто берил не особо, блин, у меня желание есть. Ну, так у тебя его нету в целом, поэтому я тебе говорю, тебе эта краска не нужна. Ты регулярно играешь в PUBG или нет? Да, нет, я не особо. Так. Есть, есть. А чё так? Да, уже надоело уж. Понятно. А чем ещё занимаешься вообще? По жизни я имею в виду. Да, не знаю, весь в работе. Работаешь, значит. Работяга. Ну да. Понятно, мне тоже завтра на работу. А мне друган звонит, короче. Звонит друган такой. Ну, час недавно, там, час назад, может, там, полчаса назад было. И такой говорит... Братан, сейчас мы, короче, я тут с Володей, а Володя, короче, вообще Володя, типа, ну, он его дядь Вова называет. Володя это, короче, отец моего кента одного, ебать, вот. Ну, я с ним работаю, типа, я его не дядя Вову называю, типа, а Володя, потому что мы с ним, ну, типа, на одной работе работаем, поэтому там, вот. И он звонит, мы с дядь Вовой, говорит, тут сейчас бухаем, сейчас приедем к тебе, давай пить, типа. Мол, я говорю, не, типа, мужики, я все понимаю, круто, конечно, но мне завтра на работу. А я, блядь, как бы сейчас уже такой закон для себя принял, что перед работой я не пью. Ну его нафиг, чтобы не нажраться. И, ну, я как бы не скажу, что я там... Зожник какой-то, ну, люблю выпить, как бы, базара ноль, нормальная тема. Не каждый день, конечно, но так, пару раз в месяц можно там с кентами сесть, посидеть, поболтать, выпить там водочки, там, не знаю, пиво попить, что-нибудь такое. Но, блядь, перед работой, не, я говорю, не, пацаны, мужики, не обессуйте, говорю, я не буду ничего пить, я буду играть, говорю. И такие, бля, обломал нас, что-то там туда-сюда. Я такой, ну, сорян. Ну, такие дела. Обломал я, прикинь, мужиков. Mm. Блин, так. Ты как к алкоголю Миленько. Относишься? Чё говоришь? К алкоголю, говорю, как относишься ты? Да, я вообще не пью. Чему? Да, не знаю, как-то. Куришь? Не особо. Не до этого. Не куришь, не пьёшь? Нет. Ты крутой, вы спортом занимаешься? Работай. Работаю. Не, чисто... ну, работа у меня как вид спорта, блин. А ты говорил, где ты работаешь? Я что-то забыл, блин. Или ты не говорил? Да, я по стройке занимаюсь. Точно, стройка. Там... А, ну, базару ноль, но стройке, да, физическая работа нужна. Без нее никак, никуда. Понятно. И чё, качок? Накачался? Да нет, не особо. Понятно. Так, а как мне вот эту М-ку выбить или купить? Какую М-ку? Серая там какая-то, блин, так, магазин. Я не знаю, какую ты М-ку говоришь. А я в центре зоны, неплохо. Получаем мы вот М16. Не розовая, а черненькая, которая.
Козёл, блядь. Бля, я ему в голову с М24 попал, он не умер. Блядь, как я ненавижу эти конченые болтовки, а? Такое говнище просто. Все, я доиграл. Угу. Как тебе микрофон? Я микрофон сейчас сменил. Что по звучанию? Нормально, нет? Ну, можно было бы погромче чуть-чуть сделать. Ну, а так, в принципе, слышно нормально. А, не, подожди, у меня в Дискорде другой стоит микрофон. Я его отодвинул, поэтому ты меня, наверное, плохо слышишь. Сейчас вот переключу. Вот я сейчас переключил, как звучание тебе. А, вот сейчас нормально. Нормально? Ну да. Угу. Что ты? Угу. Так, у меня 4 жетона. Ну, 4 ашки вот эти вот получаются. Угу. Ну, сейчас... А. А, наверное, не успею показать. Наверное, сейчас загрузится уже. А я пока делаю, я пока тут этот переодеваюсь пока что. Я понял. Успеешь, я думаю. А что ты хочешь сделать? Да я вот за вот эти эмки, вот. 4000 вот этих, короче, штуковин. Или вот эту вот улучшаемую. А где ты мне показываешь, что я так и не пойму? Ну, на демке в Дискорде. А, сейчас, подожди. Вот эту эмку как получить? Ну да. Не понял, так. Она у тебя есть или что? Да нет. А, ты ну видишь ну, жетоны? Вот она... Видишь вот эти жетоны? Это вот это... 2000 это и вот миник и эмка 2000 жетонов. У тебя слева 12 жетонов. Видишь, у тебя 12. Эти жетоны, они лутались за типа... Да, как... я помню, ну, да. Вот. Тебе нужны просто эти жетоны, чтобы купить эту эмку или миник. Вот как раз я сейчас один левел Battle Pass, мне там 3000 опыта надо апнуть, и мне будет 2000 жетонов. Я покупаю миник себе. Вот этот. А, не понял. Вот такие дела. Ну, либо же вот выбить за эти кейсы. Если хочешь задонатить, задонать. Блин. Либо задонат, либо же никак. Ну, либо же вот один Battle Pass купил себе, там, он, сколько он там стоил, косарь, типа, и прокачиваешь его до 80-го левела, и все, и можешь себе купить. Экономный вариант, как говорится. Вот я придерживаюсь экономного варианта. Задонатить 1000 и задротить просто. И... упорным трудом, так скажем. Uh-huh. Давай, ну смотри, я прям под конец сезона накопил, офигеть. Прям тютелька в тютельку, ну почти, там, да, еще 2 дня до конца Battle Pass. Я понял. Так, управление. Так. Оружие. Так, разбор. Ну вот. Вот этот вот. Берил раскраску вот это вот. Угу. Так, разбирай. Да блин, я не знаю, я пока хочу оставить. Потом, если что-то выскочит, она же все равно у меня никуда не денется, в принципе. А, на один уровень улучшения один чертеж нужен, да, получается, как я нет, понял? Нет, это по экспоненте растет. Первый левел. Ой, до второго левела один чертеж, и потом больше. А. Вот так вот, зависит от левелов. Там есть пушки, где 6 левелов, есть где 10 левелов, там вообще пиздец. Ну вот на миник у него 6 левелов, на него в общем надо 19 чертежей и вот 17 тысяч полимеров. Вот такие дела. Так. Понятно. Чё, let's go. Хорош булки мять. Я пойду курну сейчас.
Я тут. Угу. Гоу, конец вон на меточку. Да, давай. Ну, неплохая, кстати, подборочка. Завтра 20 градусов у нас показывает. Неплохо. Сегодня 15 было, кайфово, офигеть. Я бы надел, короче, кофту. Мне даже жарко стало, блядь. Я снял футболку, щеголял. Полюс от 19. Я уже реально забыл, что такое тепло, блядь, с этими холодами, блядь. А, наконец-то, ибо весна пришла, блядь. Аллилуйя. Короче, тут знакомый парниша, короче, работу там предложил. Угу. Ну, вроде надолго. С ежедневной, короче, оплатой. Ну, вроде ничего, конечно. То, что я по шабашкам работаю, конечно, можно больше заработать, бля. Угу. Я работал тоже какое-то время. Я вообще служил по контракту в Ростове, короче. Угу. Военным был. Уволился. Ну, сам я же с Астрахани, а, получается, служил в Ростове. Уволился, и у меня друган там был. Ну, на гражданке просто друган был один. Мы с ним вот как раз там в игрушки играли вместе, вот, познакомились лично. И он, а он как раз тоже на стройке работает, тоже шабашит. Он говорит, ну, давай со мной пока туда-сюда, и, типа, работай пока. Я там пока документы делал, ну, на увольнение, там, вот это все дела, там, комиссии, мамиссии надо было пройти, я вот работал. В итоге я на год, чтобы ты понимал, задержался на целый год. В Ростове. Я работал, короче, ну, с ним я поработал где-то месяца три, наверное, вот по стройкам мы, короче, то там, то здесь шабашили. А потом, короче, выскочили, он мне предложил там, типа, на асфальт шабашка есть. На асфальт, короче, поработать, асфальт положить, там частная конторка такая небольшая. Я такой, ну, гоу, вышли, короче, один раз, два раза, и он в итоге слился там, а он вообще, понял, он вообще на плитке с бати работает. Ну, когда, типа, есть работа, батя его подтягивает на плитку, короче, вот такая тема. А там, когда нету на плитке, он там разнорабочим просто ебашит, вот. И он, короче, его батя подтянул, он ушел на плитку. Я такой, а чё, пофиг, останусь работать, там нормальные ребята были. И я что-то прикинь, считай, сколько там, 10 месяцев просто с мужиками проработал на асфальте, ебать, в Ростове, ебать. Чё-то задержался, чё-то капец, ебать. Сколько нам платили тогда? Это был 20-21 год, по-моему, 2,5 за, ну, за день, короче. А, какой год? 20-21. Блин, ну что-то маловато, для этого года очень мало. Да ну, хз, ну, короче, 20-20, ой, 2,5 платили, короче. 2,5 тысячи. Я пока тут прилягу в игре, короче, отойду на минутку. Попробуй. Заказчиком созвонились? Да, Димон, да, созвонился. Он сказал, что на 8 часов завтра, ну, вдвоем вот получается.
Я, короче, здесь уже. Ну, я слышу. Так. Я слышу. Ну, я не говорю, что много получалось, типа. Ну, вот как платили, не, так платили. Просто... Понятно, что можно, братан, и, блядь, вот у меня одноклассники. Я вообще на моряка учился. Просто мне не понравилось, я не пошел работать. У меня сейчас одноклассник 400 тысяч, как бы, получает, да, ебать, в море. Можно, блядь, такие бабки зарабатывать, блядь. Лишь бы образование, либо связи, ебать. Можно замутиться при желании. И если ебашить будешь, стремиться к чему-то. Я просто, как бы, хз, ну, работал нормально. Не сказать, что хватало. Да и сейчас я вообще сейчас очень мало получаю денег, на самом деле. Я 30-ку всего получаю, если что. Ну, я и работаю, как бы, 10 дней всего в месяц. Но все равно. ХЗ, пока что, не знаю, один, что у меня семьи, ну, семьи в плане жены нету, ни жены, ни детей, поэтому нормально. Более-менее как-то потихонечку справляюсь, хату снимаю. Чё, поехали? Давай, чё, я пока в зону бегу, ты меня догоняй. Я рядом, прыгай в тачку, чё ты. Легче. Оплата там, как вы уже с ним договорились. Ты мутиться умеешь в Дискорде, братан? Ты вот когда голосовые включаешь, глушись, если ты умеешь, а то, блядь, просто минус уши, как бы я слишком сильно слушаю. Забинди себе кнопку. Там можно забиндить кнопку на заглушку микрофона, типа. Одну кнопку заглушил, включил, и так пизже будет нормальная тема в настройках. Полазь Дискорда. Больно. Да, по мне даже не попали. А мне попали в голову. Да, орёт, а ни хрена не едет, блядь. Херня это твоя тачка, блядь. Я говорю, дача быстрее даже, чем этот, блядь, джип. Или шо, это кроссовер, неважно. Да, кроссовер какой-то. Угу. Китайский, блядь. Да вот что это? Блять, вот ну как... Просто малейшая кочка тебя разворачивает. Нах. Тупая, блять, физика. Прям не могу, бомблю я. Давай сменим тачку. В эту сядем. Ну давай, я поеду. Да вот. Воу, на суперкаре покатаемся лучше. Да, давай. Зона прокнула как раз. Mm-hmm.
Вот эти темпы попробуем занять. Смотри, тут типы могут быть. Вроде фри, никого нет. Как бы. На горе у нас вот тут. А, это вот тут, походу, в кемпе. Реснишь? Только резче надо, Сань. Блин, да, я в мусе был, я понял. Бегу, бегу, бегу. На крыше этого кемпа был на метке. Ну, до сих пор там. Там мне что-то настройки сбились, блядь. Да, у меня тоже. Нас пушат? Сбились. Это пушат. Я в кемп надо отойти, мне каску сняли. Вот почему он мне СМ-24 нокает. Я типа как когда в прошлой катке типа стреляю, он не умирает. Мне каска нужна, если что. Что за это за бред? Типа у меня не фул хп было или что, ебать? СМ-24 в каску нокает. Ну, я не нокнул, типа. Во вторую каску. Блин, ну. Ну ты, наверное, не было, значит, попал. Так я, он меня сюда убил, я потом захожу, смотрю, у него каска сломанная. Ну, там на сколько-то процентов. Но он не нокнулся, у него лоха поймал. Ну, значит, третий у него был. Блин, твою мать, а. Дождался его. За забором он? Да, вижу его. Вот, вот здесь, возле Макларена будет. Да, я не нашел каску. Это печально. Ну, с правой стороны, может, это. Тихо, вот. Тихо, тихо. Я его нокнул. Одного. Второй не знаю где. Убил. Блин, да откуда они, как они так стреляют? Надо тачку засейвить, слышишь? Надо тачку засейвить, сейчас тачку нам заруинит. Каска, каска, каска. Ой, касочка целая. Хорошо, сюда. Да задолбали, отстаньте от нас, сюда. Надо какие-нибудь кемпы, короче, занять. Другая вот сюда, наверное, на киночатах. Блин, твою мать, леви. Бинтуйся на ходу. Да, у меня бинтов нету. Чё, у тебя? Да, бинтов нету, бро. Это ну, не взял. Получилось. Ебать, что за кинотеатр? Давай лучше вот тут встанем, ангарчик. Только я не увидел, есть тут или типа или нет, так что приготовься. Вроде фри. Можно этих ублюдков посмотреть, кожаных. А, вижу на крыше.
крыша метка. Опять у тебя клаву слышно. Ты опять микро прибавлял, что ли? Так, чуть-чуть убавлю. Убавь, убавь. Ты когда после вчера убавил, заебись было. Нам еду. А, нет. Мимо. Мимо проезжает вот здесь справа. Я слышу, братан. Я попал там. А, разочек по типу. Ну, у нас край зоны, нормально. Блять, тачка дымится, правда, наша. Это печально, братан. Вот здесь. На первом этаже будет. Еще второй подвигается к нему. Ну, они уезжать будут, у них зоны нет. Заглушись. Я предлагаю вот туда на мельницу на это поехать бы. Пока сидим, я же говорю, у нас край зоны есть. Дождемся схождения, дальше придумаем, что-то нам смысл торопиться. Чел full open. Дерево, метка. Ну, куда-нибудь уехать, здесь за броню у меня брони. Залутать. Ну, там чел этот направо убежал, я ему дал два шота. Маки он себе дал, смотри. Вроде уехали с кимпал двойки. Там еще один бежит. Не спины скрыты. Там бегает. И они, короче, за зоной. Нам просто аккуратненько надо их закрыть и все. Они будут двигаться в нашу сторону. Степанчики эти, вон они бегут. Что там за деревом, за маленьким на метке? С головой, у него каска улетела. У типа на метке. А, вижу, вижу. Это второй. Да, он вообще нокаться будет, блядь. По ним другие начали стрелять. У нас в упоре. Спина за зоной. Вот здесь зашли внутрь. Двое. Вот здесь будут выходить аккуратно. Нокнул одного. За спину. Вот здесь уходит. Да ёб твою за ногу. Спина, зайди за забор. За машиной будет. Убил, убил. Надо уезжать. 50 секунд. Ну, можешь полутать, время есть. А где они тут? Один вот, другой за тачкой. На горе, по-моему, еще кто-то стрелял с горы, по-моему, если не ошибаюсь. 30 секунд. Поехали. Я лечусь, подожди. Блин, тачка. Ой, все, я уезжаю.
брать. Она дымится. Причем хорошо дымится. Я не знаю, тут перед нами еще должны быть. По идее. Я не знаю, куда здесь ехать, честно. Блин, давай вот сюда заедем аккуратненько. Есть, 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 есть. Да иди ты в жопу, блядь, дебил. Что ты делаешь, братан? Забей. Да, блядь, говно позиция, сука. Эти с русским па, блядь. Эти тоже вышли, блядь. Ладно, нормально. Надо было дальше ехать. Зря остановился. Обидно, досадно. Да ладно. Сколько у меня 2000 опыта. Эй, я готов нажал, сейчас куда иду. Я тут. Новый аэропорт. Небо смотрю, у меня тот ППС. Кайфом. Вот такой же бы всегда бы был ППС, ништяк было бы. И монитор 360 Гц еще купить, вообще кайф было бы. Плавность зашкаливала бы. Так, что тут с нами? Дуо. Одно. Лево смотри. Угу. Ну нам бы, наверное, пипнуть. Потому что я... Мне нельзя вначале умирать. Опыта не получу.
Валим. Ну, там с правой стороны, где ты говорил, можно тех дождаться. Угу, если они нас уже не подпушили, не крысят. Пойдем назад на тачку. Там тачка сзади на перекрестке вот здесь. На метке. Это зоны нет. Смысла за зоной пойти-то не вижу вообще. Эти дебилы сейчас тоже... Они либо сейчас сядут крысить, либо... Ну, они по-любому будут крысить, забей. Если бы они хотели нас запушить, они бы уже бы нас запушили бы. Да, мне бы М-ку либо АУК. Ну вон они. Охренеть, просто холд чекает. Ну как-то что-то они быстро прям, блядь, наводятся, блядь, я не знаю, прям капец. Да бей, нормально. Это норма. Отходим, отходим, отходим. Тачка. Метка на тачке. Короче, надо тоже там высчитать, короче, посчитать. Что с этого типа там, блин, а... Да, поэтому, да. По работе, короче, взять. Угу. Просто. Погнали. Угу. Короче, копал трактор, короче, какой-то провод, то ли что, короче, траншею. И какой-то кабель, короче, маленько порвал. Ну, не полностью, короче, зацепил. Ну. И там еще интернетовский, короче, кабель. И это нужно как-то там выкопать, короче, все, заизолировать. Ну, вот это надо, короче, высчитать все. Заебись. Там условно... Да я не знаю, бля. Смотреть, что они хотят, что у них там по проекту будет, короче, нужно что делать. Что у них там в требованиях по предписанию, короче, требуется. Из этого уже и ценник, короче, ставить. Угу. Будете думать? Ну, да. Там просто есть работа, типа, ну, на долгий срок, а есть вот, типа, ну, вот эта вот работа. И вот я вообще знаю. Сейчас просто вот этот заказ, блин, короче, условно, или вот на пару месяцев работы. А на пару месяцев. Условно, можно за этот заказ просто за неделю, блин, получить столько, блин, сколько я месяц, допустим, буду работать, блин, на той работе. Ну и вот это вот. Короче. Ништяк. Ну, здесь каждый день, типа, оплачивают, у них, типа, тоже тут объект.
через прорабов работать. Типа завтра вот по первый день мы выходим. Он говорит, мы посмотрим, говорит, что как. Ну и мы там придем, короче, посмотрим, оценим, что за работу нужно делать. И там они уже будут смотреть, что мы можем. И вы будете как бы смотреть, что они хотят. Тему. Понятно. Смотрите, мне дуло нужно, ШВ. Наук. Помигаситель, либо компенс. Я глушитель нашел, но такое. Вообще, у меня секретный ключ был, можно было бы и заехать. Блин, мне что-то вдруг, блин, приспичило, а тут опять, блин, давало. Сейчас подойду. Давай. Вам пофиг, с глушителем отыграю. Зря остановился. Обидно, досадно. Да ладно. Сколько метров? 2000 опыта. Эй, я готов, нажал сейчас. Вот он на парашюте где-то падает, вот на ту гору. Ближе вот стреляют, близко. И сзади, смотри, близко стреляют. Я лучше спину посмотреть, как будто у нас типы в соседнем кемпе. Походу на тут... На моей метке, типа. Ну вот тут в ангаре голову дал типу. Ну там двойка. С левой стороны еще один тип вот с дороги будет бежать. Но мы неплохо сидим пока. Нормально. Чуть ли не в центре зоны. Сидим, чилим, ребят. Вот за туалетом тип, если что, один пробежал. Одного нокнул, фулл опен, его надо добить. И за туалетом. Метка. Второй. Угу. Блин, ну почему так подбрасывает, блядь? И нокнули меня. Короче, нокнули я меня. Слышу, Сань, я слышу. Вообще разные типы, ебать, еще кто-то стрелял. Он мне тоже чуть не нокнул, кто чуть не убил. Еще и крашит нас. Крашит. Ну да. Сори-сори, мимо походу. Ну это тот, тачка скипнула, это этот нас крашнул. Ну, на ноге просто пришел у нас. Слышишь его? Да. Это я замокинул. Убил его. Вот тут он был. Умер сразу. Да это который на моей метке был.
Пойти было бы полутать, конечно. Так, что у него тут интересного? Опа, передатчик. Компенсик. Компенсик, хорошо. Это хорошо. Чего я вот еще? Бля. Единицу в кем зашел, тип. На нас едут. Ну, нас, походу, едут. Ну, мимо. Что ты сигналишь, дурочка? Ну, подъезжаю. Еще и в спине до сих пор есть типочек, слышал? Угу. Он, походу, в дальних кемпах, так понял. Вот здесь, на моей ветке двое. Да, я же ставил. Я видел их. Да, там хаешки на единице взрываются. Дальние кемпы. Файтится. Что ты там типу на твоей метке дал? А сколько туда метров примерно, скажи? Я не знаю. Метров 300, да? Куда, до твоей метки? Ну да. Раз, два, да, 300 метров. Ну, чуть больше, наверное, 350, может. Где-то так, плюс-минус. Там правее вон в этом стреляет. Блять, на горе. Вон он сейчас левее моей метки бежит. На метке где-то там. Но у него ЛГшка там. Он за зоной, кстати. И двойка за зоной. Ну да-да-да. У нас тачка вот тут сейчас ехала. А вот стопнули с флопом. Бля, резнуть надо срочно, срочно, братан. Как можно быстрее. Сейчас запушит, если будешь медлить. На зону еще нет. Еще и... А, ну все, понятно. Какие смоки? Я же говорю, просто нажать, братан. А, забей. Мы взорвались. Ближних убил. Еще вот тут у нас в поле. Вижу. Угу, отлично. Да, повезло. Как же повезло, что эти тепики плохо сыграли против нас. Хорош. Надо ехать. Подожди, а чё у них по броне, блин? Так. Смотри, я сейчас бустанусь и поедем. 8 секунд зона пойдет.
А я вижу, спина в поле бежит, типы двое. Один за камнем, другой правее. Другой вот тут. Поехали в зону. Что-нибудь займем. Там уже будем обороняться. Доехать, нет, нет, поехали. Дали, погнали. Ну они будут в нашу сторону бежать. Нам надо будет против них сейчас бежать. Я только не знаю, где тут встать. Типа просто в поле, блядь. Ну сейчас тут типа и по-любому будут. Предлагаю вот сюда вот выйти. В туалет. Бля, братан, ну... Тут ты не увидел их, я же тебе сказал, сейчас будут типы. Зачем останавливаться надо было? Чтобы убить их. Ты не останавливаться же, блин. Ты на другой стороне машины спокойно вышел с машины и пикаешь от нее. Это я под них стою, ну, мне если вылазить, я под них вылезу. Да я тебе метку на карте ставил, чтобы ты... Да зачем куда-то ехать? Зачем куда-то ехать? Нормально. Мы бы их, сейчас бы, если бы ты стрелял бы, мы бы их убили. Но ты, по-моему, ни разу не выстрелил даже. Я, блин, в карту захожу, метку тебе ставлю, а ты останавливаешь. Я тебе говорю, сейчас... Понятно, конечно, убить. Я... Ну мы же едем, какая карта, какая метка, братан? Ну я же побольше тебя играю, я знаю, куда ехать. Я уже решил, куда мы едем. Я говорю, сейчас будут люди. Я же это сказал. Сказал. Забей, это фигня. Дефолт ситуация, в принципе. Просто если бы ты на чеку был бы, мы бы могли бы их выиграть. Хотя бы одного бы ты нокнул, второй бы обосрался бы уже. И все. Так, сейчас я калаш разберу. Калаш выпал золотой. 200 полимеров. А, ну мне категорически не хватает, конечно. Полимеров. Обидненько. Погнали. Блин, ладно, друг, я, не, ну, делаю, мне, блин, по работе надо созвониться, блин, типа, некогда, я просто разрываюсь. Давай, давай, блин. Спасибо за катку. Ладно, давай, спасибо за катку. Угу. Давай. За одну только спасибо, да? Ну, вообще, в общем, чё. Я ладно, понял, давай. Шучу, давай, спасибо. Ник сейчас выйти. В туалет. Бля, братан, ну. Тут ты не увидел их. Я же тебе сказал, сейчас будет. Нормально. Ну, по-моему, косарик остался. Кайф. Сейчас одна нормальная катка и будет миник. Со мной. Отлично, отлично. Very good, very nice, very choice. Идеально, идеально, братан. 5 минут, 15 тысяч полимеров. Это очень мало. Просто категорически мало.
Походу придется раскладывать. Да пофигу. Можно и с берельчиком отыграть, в принципе. Не ошибка. Здорово. Здорово. Ты играешь еще? Еще да. Долго будешь играть еще? Зачем ты спрашиваешь? Поиграть зайти. Заходи, но я в катке пока что. Поиграем. Пока что не знаю сколько. Загадывать не будем. Окей. Ну как? Прикольно. Понравилось? Не уснул? Первый... Да нет, интересно было. В первой половине кринжа навалили, во второй половине прям офигенно было. Ну ништяк, главное, что тебе понравилось. А это что, знаешь, что самое главное? Бесплатно. Ну, это самое главное. Да, согласен. Ох, еще. Это самое главное. Вы берегите себя. Да, там, плит. Кстати, видос у Ремыча вышел. Ardor Gaming. Компьютер Ardor Gaming. Понял? Ну, типа, сборка. Я не смотрел, но перед сном гляну обязательно. Ну, я тоже гляну. Все-таки мне хватает сегодня забрать миник. Да. Ну, тогда дашь мне побегать. Да ебать, мне самому бы побегать с ними, бы успеешь еще побегать. Побегаешь. Ну, я тебе сделаю. Базара ноль. Ну, 15 тысяч полимеров, все, сейчас опять золотой выпал, блядь, калаш. Ну ладно, хоть калаш 200 полимеров. Нормально. Нормально, тема тоже. По боже крашу, вот, прикинь. Да. Я сейчас с Санечкой играл. Mm-hmm. Санечкой, в смысле, не с Санечкой, а с Саней, который вот новенький, помнишь? Ты тогда был с нами, играл? Yeah. Да. Да? Yeah. Нет. Угу, ты, такие дела. Yeah. Чуть-чуть покатались с ним. Сколько катки? 3, наверное. Играли. Ну, здорово. Сначала соло я поиграл немножко. Ну как, нормально. Потом с Саней вот сейчас опять соло зашел. Я ковры начал смотреть, ну, на стол. Угу. Хочу 1200 на 50 взять. Ну, чтоб на весь стол почти. Ну да. Там из жаккарда 2 косаря стоят. Угу. А такие чисто тканевые там. Ardor Gaming Combine. Бери. Угу. Я вот к ним присматриваюсь. Ну, у меня, типа, в Астрахани только они были такой этой. Такого этого. Длины. У тебя 1200? Размеров таких, да? 1200 на 600. А, или да, на 60, на 60. 120 на 60. Угу. Ну жаль, 140 нету. Да, это вообще насрать. Подбери чисто на весь стол разложил. Да, блядь, и что мне, блядь, он слева, мне все равно там корпус стоит, вообще насрать, блядь. Незаметный, блядь. Главное, основная часть у меня в этом. Ну, кстати, ковром под прям ковром. На ковер ставил. Ну все, я так и ставил, у меня так он стоит, блядь. А. Просто я говорю, в той части заканчивается. Угу. Он там типа заканчивается и просто... Получается, одна сторона ПК, ебать, две ножки стоит на ковре, а другая нет. Его незаметно вообще насрать. Сейчас я комп перезапущу, а то папка что-то не запускается. Давай.
это долго, ты комп перезапускаешь. Это серьезно? Серьезно? Блять, мне все это время казалось реально, что какой-то тип рядом, оказался реально тип рядом. Жесть. Не попал я, да, понимаю? Да. Алло, Димочка. Угу. Чё так долго там, Вась? Я сказал, комп перезагружаю. Ебать, что, 3 минуты, на? Ну, как бы не 3. Ну, как бы, блядь, долго все равно. Меня крыса убил. Заходи. Захожу. Малагюс, малагюс. Уи. Ну, сколько тебе осталось? 500 очков. Да. Ну, есть такое, да. Бля, что за хуйня? Так, погнали, ШВ. Бля, а тут нельзя выбирать, что ли, по отдельности пушки? Бля, это хреново. Что за высокий ранг, что здесь используем предмет? Что такое, бля? Да неужели? Чё, зашел в игру? Да. Пиздишь? Нет, загружаюсь. Так, блядь, зашел в игру, да, говорит. Нет, загружаюсь. Так. Загружаюсь и зашел, по-моему, немножечко разные вещи. Нет такого ощущения у тебя? Бля, mm-hmm. ты ничего не заметил, реально? Что? Не, ну вот так вот, типа, ничего, да, вот, ничего не заметил сейчас. Ну, скин поменял. Да не, не в игре вообще, ну вот так вот, подумай там, подслушай там, типа, ничего, да, незаметно. Ну, по микрофону ничего не могу сказать, то же самое. Ну, это твой, на наушниках микрофон сейчас, в данный момент. Ну, с кайфом же. Да, у меня просто... Я начал стрим, короче, первую катку сыграл. Я как раз первую катку топчик взял. И что-то... А, я прибавил, короче, громкость звука игры, ну, типа, понял? И думаю, дай послушаю там, не сильно ли громко я прибавил. Хуяка меня не слышно. Что такое? Захожу в ОБС-ку, не отображается микрофон. Ну, мой, типа, Dex. Что за хуйня? Настройки винды не отображается. Хотя он подключенный. Такой, блядь. Надеюсь, типа, не... Ну, блядь, типа... крашнуло. Что? Нахуй ты орешь так? Нахуй убавить тебя, пистуевы. Вот, ебать. Я давай перетыкнул, ебать, нихуя. Поменял, короче, этот. Тайп-сишку поменял. Заработало. А проверяю ту тайп-сишку, которая изначально была подключена. Она работает. Ну, типа, там, телефон заряжает. Mm-hmm. Что за хуйня? Потом что-то хуяк случайно, ну, типа, просто двигаем этот... Микрофон, и хуяк отключается, ебать. Хуяк подключается. Короче, походу, разъем начинает на нем глючить. Я такой, бля. Понятно. Походу, надо скипать. Давай я на всякий случай проверю файлы игры. Проверь. Потому что, ну, просто крашит. А ты, типа, в катку не хочешь, да, прогрузиться? Ты умрешь. Я нажимаю заходить, у меня крашит пока, да. Понял, ладно. Ну, я одну тогда сыграю тоже. Получается. Или мне выйти? Да выйди просто. Ок. Чай, быстренько. Давай. Проблем нету. Такие дела. Короче, надо скипать микрофончик, блядь. Ну,
Я хуй на микрофон. Да, на наушниках он нормальный. На микрофон я, конечно, хз, не найду денег. Мне сейчас в этом месяце будет. Нихуя не будет денег. Успешно прошли проверку. Ладно. Да, но на наушниках нормальный, как будто бы тебе и не нужен микрофон. Он такой же по звучанию. Потому что это из-за MSI. Хз. Просто кашет. Кашет и кашет. Крушит, крящит, крошит. Да не, уже если пробовать, хочу конденсаторы, наверное, взять. Какой-нибудь H8? ХЗ, надо глянуть. Какой-то ардорчик. Караджи, черный. Но мини-USB. Ну, H8. Я понял, что ты про FIFINE говоришь. Ты в Теннесси какой-нибудь. Смотреть недорогой. Ну, блядь, как, что-то я смотрю, сильно недорогих нету нормальных. Вот 3200 какой-то Маона. Ну, бренд такой себе, но выглядит прикольно. А его можно посадить на крепление? Что-то не пойму. А, он реально еще и конденсаторный. Типа, у него там крепление непонятное какое-то. Не, мне такое не подойдет. Походу. Ты можешь кабель просто заменить, да? Что? Кабель заменить. Какой кабель? Я говорю, в разъеме, по ходу дела, микрофона. Кабель-то работает, я проверил, на телефоне заряжает. Алло! Заряжать-то может заряжать, но звук может не передавать. Очнись. Ты обосрался. Понятно. Хуя, что может он? Нет, я на, меня на другом эту тему я словил, типа, этим. На втором, типа, на второй тапсишке я стою. Бля, беленький Маона D30 RGB белый. USB, USB Type-C. Не XLR, да? Скажи там, когда зайдешь, а то что-то ты, блядь, хуй знает, что ты год не можешь зайти, странно. Ну я вот тоже думаю, вот сейчас я на сайку вырубил, ну тогда я профиль переключал, сейчас вырублю. Ну не знаю, ну игру переустанавливать, ну такое. Тогда уже сразу винду переустанавливать. Ну да. Есть такое. Есть хорошее приложение, дает руки микрофона, отличный удобный кабель для питания, разъем микрофона идет буквы Г, чтобы гораздо удобнее. Нет, отличный микрофон. Подробнее. Что там у него? Технические характеристики, подключение, проводное, баланс, разъем USB, Type-C, джек 3.5. Да, ну 5К, типа. Ух, ебать, раскраска прикольная. И дешевле. Розовый. Вроде зашел. Зашел? Угу. Вроде, говорит. Что значит вроде? Ну, сейчас опять как-то загрузимся, и меня хорошо. Все у тебя в голове, я не забываю, врач. Нифига. Нет. КД-08. Авдо? Авдо? Не посмотрел? Чуть побольше будет, наверное. Да, наверное, уж больше одного будет, я думаю. Ну да.
Да нет, плюс-минус там один, может полтора будет. Ну, глянем давай тоже, мне тоже интерес спал. Помню, когда потом, если не забудем. Не вылетел, нормально. А да, ну, ну что-то фризы чаще. Собирай... Ну, не чаще. Собирай ПК. Ну, в следующем году уже. В смысле, ты уже все забил, блядь? А как же лето? Месяц. 50 тысяч с этого месяца будет. Сплит придется опять брать. Да ебать, ты не вывезешь такой сплит. Ну, 10к вывезу. Часто выложу. Ну, хз. Ну, смотри, 50 есть. И чисто еще на сотку на год чисто уебаться в сплит. Ты думаешь, нормальный комп за 150 тысяч будет на Яндекс.Маркете? Нет, видюху взять 40-70 за 50к на зоне. И? Все остальное... Все остальное набрать комплектующих? Угу. Понятно. Ну, как ну, вариант видюхи тоже. Видюхи там на Яндекс.Маркете, ну, просто там плюс 20к от зоны там. В лучшем случае, да? Есть такое. Есть такое, братичка. Просто видюшечку взять, поставить ее в какой-нибудь, в свой комп притащить, то поставить ее, чтобы она майнила пока. Собирать потихонечку. Куда, блять, ее вставить? В старый комп. А. Тебе как будто старого пока-то хватит, ебать. Новый видюшечка. Ну, да, там раз 1.5, 2600X, он... 40-70. Ебать, так у тебя платформа там... М4. Просто купить... Там третий PCI-Express. Да вообще насрать. На ты дебил? Меня. Ты дебил? Какой... овощ ебаный. Че видосы не смотришь, да блядь? Нахуй, какой PCI-Express 3.0? Господи. Ты, меня на материнке ты эти, блядь, 5% долбоеб не заметишь на 40-70. Не заметишь вообще, ебать. Ты что вообще несешь? Спокойно, да блядь, вообще. Блядь. Покупаешь и не паришься, блядь. Забиваешь хуй ну на хорошо. Эту материнку. И все, да, братан. Видюха надо просто... У тебя нормальная видюха, ебать, 40-70 да. будет. Это будет. Если 8 линий видюха, тогда да, ебать. А у тебя нормальная видюха будет, братишка. И проц бы 5700 X3D. Там 600 ватный, его менять не надо. Не надо вообще, просто хороший, типа 5700 X3D взял его. Реально, реально, братан. Не ну надо. В идеале еще, окей, там типа... Там нет, на пол... Нет. Еще в идеале оперативу нахуй взял нормальную. Сколько там твоя материнка? 3600 поддерживает, ебать? 3600. Угу. И все, ебать. С кайфом. С низкими таймингами 3600. Для Ryzen вообще самое то. И все. И просто нахуй. Такой ебейший комп. Башня у меня там хорошая стоит. Да, ебать. Тебе вообще нихуя не надо будет менять. Реально, братан. Реально. Тебе говорю. Просто и оперативу. Просто пизда. Хуеешь, ебать. У тебя там 400 нахуй FPS будет. 500 нахуй, ебать. Ты замотивировал меня. Это реально. Реально. Реально, тебе говорю. Не, ну если не пойдет, просто тогда материнка будет как такая поддерживающая. Потом нормальная просто поставить. Да, блядь. Не, вообще идеальная материнка, братан. Главное, чтобы у тебя... Вот 3600 в идеале поддерживала оперативу, все она. Там выше 3600 вообще нет смысла. Просто 3600 низкие тайминги, 5700 ну, X3D заведется и все, да? Ебать. Ну, типа того. Да не, я не буду такую брать. Не ебать. Осуждаю. Так что, ну, я тебе говорю, забей этот PCI Express 3.0 на конченных видеокартах. Ну хорошо, тогда сколько 5700 X3D стоит? Ну, я не знаю, 20 чем-то, наверное. Глянь 25, на Яндекс.Маркет. Да, там, блять, хуй знает, надо... Надо будет сравнение, просто глянешь с обычным 5700, как будто ему, если сильно не отличается, возьмешь его там и все. Там кэш больше. Я в курсе, что больше, я в курсе, что будет больше FPS-а. Ну, блять, если на 10 FPS больше в PUBG будет смысл, ну, нахуй, да, менять. Да. Смысл там переплачивать. 5-7 тысяч, ну, я имею в виду, вот, посчитать это. В компасе рендерится быстрее будет. Что будет рендериться, блядь?
деталька. Кэшем увеличенным на процент. Не, ну, блядь, тут я же говорю, все в цену упираться будет. Посмотри, сколько они стоят. Да, если там разница будет в 5 косарей, то я, конечно, 5700 X3D возьму. Если там в десятку будет разница, ну, конечно. И все, просто реально. Сколько это получается? 50 на видюху, да? Ну, образно, да? Она сейчас меньше, там, ну, когда да. больше, еще неизвестно, какие цены потом будут. Ну, не суть, да. 50 видюха, допустим, возьмем 20 проц и 10 оператив. И то там в десятку даже меньше, наверное, будет. Ну, там за 8К, думаю, можно комплект взять. Нормально. 50. Ну, короче, 1000. 80. Ну, это как бы дохуя, но, блядь, у тебя просто ебейший комп будет. А это если целиком такой собирать, ебать, намного так же. 170-180. Да. Если целиком. На DDR5. Уф, там до 200К можно разогнаться. Спокойно. Бище будет, братан, я тебе говорю. Вообще можно еще докинуть и 4070 Ti Super взять. Эй, блядь, я когда увидел это название, я приохуел, если честно. Ну, такое, реально, да. Ну, тип говорит, кто-то, с кем-то я играл там. Там, хочу обновиться на 4070 Ti Super. Я говорю, не существует такой видюхи. Ебать, отсталый. Да, ну, я, значит, напутал что-то, типа тут говорит. А потом я что-то решил проверить. Я так охуел. Короче, вообще я не думал... следишь, да? Да нет, конечно, мне это не особо там колышет. Они там добавили хуйню какую-то, и чё мне смотреть на неё? Если б что-то революционное было. Мне прицел выше тройки нужен, блядь. Тройка, блядь, бегаю, Димочка. Я сам только четвёрку нашёл. Жесть. Ну, в первой зоне с кайфом, да. Но зона не сосновка, это обидно, конечно, но в первой зоне тоже нормально. Хорошо. Тоже жирно, мы еще можем полететь. Этот, синих чипов есть. У меня шар есть на метке. Чья? Yes, of course. Уже как я ненавижу по контам этим прыгать, это просто смайл. Ну вот. И на 4070, думаю, неплохо можно собрать. Ты забери его сначала, блядь. Это тебе нахуй пошлют и рудаки скажут. Не-не-не, я уже обговорил с этим, что летом я его 100% забираю. Да, все? Да. Молодец, тебе. Ну, типа, меня как раз там подвозить. Ну, получается, мы поедем в Москву на машине. Вообще кайф. С транспортировкой проблем не будет и вообще кефтеме. Кефтеме, есть такое. Да. Буду майнить и на ноуте, и на компе. Но я этот ноут не буду продавать. Потому что он у меня уже там на экране пару битых пикселей, потом я его уже разбирал, собирал сколько раз. Плюс еще там на задней панельке что-то я там уебал случайно. Тоже коцка. И, короче, там за 70к продавать его, ну такое. За 70-60к, я, ну, типа, в таком же состоянии, как у меня. Понятно. Это пиздец вообще. Это расточительство. Угу. Такой комп, такой ноут продавать. Ну, тут, по сути, у бедюхи 140 ватт, это, ну, я 360 нормальный, по-моему, да? Да. Ну, памяти у нее мало. Типа, не 8, там, а 6 гигов. Вот это и проблема, в принципе, в основном. Такая 170 хавает. Так стопная 170 хавает. Ап, ну нормально. Да. Да, нормально. Не сильно порезали. Да вообще нихуя его. Я просто, понимаешь, выбор у меня стоял MSI. Какой-то там катана. За. Ну, на 20 тысяч дешевле. Но на 360 там 80 ватт выделено, я такой, ну да, ошибка, отлетает, ошибка сразу. Потом Ardor Gaming на 4060, ну я что-то побоялся его брать, а он стоил там на 10 тысяч дешевле, точнее, чем мой ноут. На тот момент понял, что-то мне там в нем не понравилось, то ли по оперативе что-то херня какая-то была, то ли что-то, ну, что-то, короче, не то. Ну, понятно. Блять, у меня, оказывается, я кое-что заметил, ебать, приколи.
вот эту, короче, тему с тем, что экран-то гаснет. Я-то моник могу разогнать до 164 Гц, но я заметил одну хуйню. То есть, ну, Full HD 164 Гц у меня. Но у меня начинает, типа, вот этот экран, типа, при переключении, типа, черный там на несколько секунд, ебать. Понял? Ебать, это так, это так калит. Я, блядь, я в ахуе. Я открою... Я заметил, что если я переключаю, короче, там, вот эти режимы, ебать, он у меня возвращается на 144 Гц, понял? То есть я не могу на 164 Гц сделать, чтобы не мерцал экран, блядь. Вот в чем беда, ебать. Но, блядь, плавнее, пиздец, там всего лишь разница сколько, блядь. 20 кадров реально пиздец как плавнее чувствуется. Да. Ну, блядь, и что делать? Я попытался поиграть, но нет, типа, мне там надо переключать постоянно, там, браузер зайти глянуть, там, стрим туда-сюда. Не, это тильт вообще пиздец. В итоге Реально, кстати, вот я тоже сейчас проверил. В итоге я смирился, на... короче, понял. Одно разрешение и герцовку поставил. И... Угу. Ну, да. Я просто смирился. Да, я тоже смирился. Поехали. Потому что, ну, реально, вот, я, получается, сколько, на 11 кадров разгоняю его. Угу. Это пиздец, как заметно. Девайс зона. Мы еще в зоне по факту. Но... Ну просто, то есть 165 и 177. Ну, разница просто вроде 10 кадров, ну как бы. Сильно. Мы можем остаться тут, короче, понял, на лодке, потом уедем, и все на да, пляж Мильты, ебать. Ну, кстати, фул дал там. Не тоже. Удивление. Шестерку нашел, заебись. Броника нет третьего только, а так. Кайф тайме. Даже он есть. Даже он, о май гаш. Че, жопу отсидел на этой дюне, ну реально, что-то там 3,5 часа идет долго. А что там, стулья неудобные? Кресло? Неудобные, там даже спинка откидывается немножечко. Народу много было? Почти весь зал. Заебись, лодка в зоне. Куда можем на пароме, в принципе? Куда на пароме, блядь? До середины этого, что ли? И плыть? Перепири. Смысл? Какой ферри-пири? Ну, уже не в зоне, братан. Что ты несешь? Ой, так... ферри-пири. Доки эти, ну, ты понял. Они уже не в зоне, твои доки. Чуть-чуть по зоне, надо будет подойти. Идем прокаиво. А что, на лодку нельзя залезть? Ну да. Чё, баг? Наебал, сука. Сука. А, я теперь, блядь, промок. Из-за тебя. Sorry. Не, ну просто из-за того, что долго идет. Ну по факту он не ощущается, что долго идет, но жопа это ощутила. Ну я понял, да. Бывает такое. А что будет, если лоб поставить прям на его пути? Давай ты не будешь экспериментировать. Сейчас пару каточек сыграем и баиньки. Чё так? Ну смотри, сейчас уже 9. Чтоб 10 закончен. Да, хз. Ну да, мне готовить, кушать. Я не знаю, чё готовить, у меня мяса нету, бля. Тебе шестерка не нужна, да? Нет, есть все. Ну, 9:30, ладно. Ебал ты. Угу. А ты сказал? 8:30, точнее, у меня, у тебя 9:30. А ты сказал 9? Да. Да. Мильт? Ну да, дефолт. Ну, можем... Прямо сюда, в красный. То есть нет, ты чё, Титаник займем. В Титанике, ведь мы не в Титанике. Ой, что-то я
покушал, меня разбирал. Челы справа бегут, Дим, не обосрись. Справа, а, челы на горе, алло, очнись, ты обосрался. Обосрался. Ну мы не успели бы добежать до этого, до Титаника, братишка. Ну да, да. Ну пофайтимся ж. Вот они. Оба? Да. Вот, текстуре застрял. Я крутить не нокнусь. Два шота там по одному дал. Баты. Угу. Блядь. Ух, два ебала. А, нет, не два ебала. Дальнего нокнул на единицу. Хорош. А, я хаешку взорвал. Угу. Параплан. Там доп еще падает. Да, без фаерки. Ну, у этого есть. Да, смиги стреляют как раз с ангара. Какого с ангара? С Титаника? Угу. Серьезно? Ну, как будто бы с той стороны, да. Не вижу никого на Титанике. Вообще, как будто с... Вот это М24 откуда? Лана по мне стреляла. Я пока не вижу никого. Я понимаю, что это смильты, братан, очевидно. Но вон они, вон они. Где-то еще этот упал. У него батан. Можем. Чего, брат? Что за сольник, дебил? Мы можем назад вот так крутануть, типа. Это парапланчик как раз. Ты сейчас так побежишь, тебя ёбнут, Дим. Они там смотрят. Да, болтовщики. И что? Как раз самые опасные существа на паблике, блять, это болтовщики. Гроза пабликов, да? Да. Бля, ебать, зона, ошибка. Надо было лодку не выгонять, а там еще одна есть. Наебал, блять, сука. НТ. Вот они, парапланчики. А это шо за тип тогда, блядь? Блядь, я ебу, смель ты вышел. Нет. 500 очков дали? Да, конечно. Ура! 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 Блядь, наконец-то. О, не дали, что ли? А, я ж не забрал. Покупаем мини 14. Сюда! Ну такое. Ну да, дефолт не так себе выглядит. О, и мне еще же скин за миник. Да, уай, кайф тами. Курточку вот эту. А, так там не только куртка. Ебать, вообще заебись, толстовочка, шортики. Кефтеме, кефтеме, кефтеме. А тебе за М-ку что дали? Мне, ну там этот баннер. Что за баннер? Ну, Суню Кунь этот. Бык. Ну не Суню Кунь. Просто бык этот. Неплохой, блядь. Шмот. Шмот неплохой. Так вот, штанцы какие-нибудь еще. И вообще кафтеме. Ух, ебать. Что за ляля? Так вот. Так, дальше. Оружие. Оружие. Ну что, народ, погнали, да? Сразу или что? До пятого могу сразу.
Или нельзя там сразу? Ладно, по одному, короче. Прокачиваем жестко. Второй. Сюда. Третий. Сюда. Не хватает на последний уровень, походу. Да, ты чё? Я ж вчера говорил, 2000 полимеров. Мы считали, 17 тысяч надо, у меня 15 там, 300. Сюда. Да это фигня, братан. Дело времени. И то я типа хз, конечно, не хочу все пушки разбирать, но по-любому можно. Но... Типа... А сколько у тебя осталось? 3000? Да я говорю, 2000 нужно, 2000. Хотя не, мне тут не хватит, если даже все... Ну не, если фул все разбирать, конечно. Ну ты эти розовые поразбирай, которые ты не используешь вообще. Да, пофиг, разберемся потом. Так, что, смотрим? Ну вот уже косарик у тебя там был. Ну я не разобрал, я просто проверить натыкал. Ну и что? А как посмотреть-то вид-то его? Ну, в инвентаре во внешнем виде. Так я его даже и не поставил, по факту. А, не, стоит. Что, блядь, и что? Вот это прокачанный, блядь? Он такой же, ебать. По факту, как на первом, что? Ну так-то его на максималку надо. Я понимаю, что он светится на максималке. А так что, у него даже нет. Нет, что-то не то он тебе показывает. Он тебе первый уровень показывает. Так у меня вон пятый сейчас. Ты видишь, там написано пятый. Ну я-то вижу. Что-то хуйня. А, да, вот. Вот. А, нет. Он там, вон в менюшке самой. Вот так, когда я его держу, он... Как раз таки на пятом. А когда захожу просмотреть, он первый показывает. Не, ублюдок ты. Ну, в укрытии оружие тогда посмотри. Четвертый уровень. Ну да. Цевьё, типа, другое. Челчатик и... Да, на последнем уровне пизда подойдёт. Ну-ка, а что лучше, такой или такой? Ай, без разницы, что то херня, что это херня. Что, идем дальше играть? Видели, товарищи? Пятый уровень, я хочу его в руках подержать. Срочно, миник, лутаться! Лутаться за миником. Он убил до 10-го качать, это смерть просто. Смерть? Для СЛР-ку. Да. В смысле? Устанешь качать или что? Ну, по-моему, по 50 материалов суммарно надо. Ну, уже поменьше, понятное дело, но все равно. Ну, понятно. Время? Нужно на все ну, время. Через годик, возможно, у меня одна пушка максимального уровня будет. Ну, после миника как будто надо М-ку теперь качать. Ну да. Хотя бы. До 8-го. Там, по-моему, финальная форма на 8-м, что-то такое. Или на 9-м. На 9-м, по-моему. Ну, рукоятки. А 10-й ящик. По-моему, так. Не, разрабы, конечно, молодцы. Прям дают возможность, да? Mm-hmm. И выбивать, и халявно. Халявно выбивать. Ну как халявно, по факту. Ты время свое тратишь на это. И косарь. Жизнь блин. Свою, считай, тратишь, блядь, на эту херню, прикинь. Целую 1000. Чё 1000? Рублей. Ну да. Да
Чё это тысяча? Херня. А чё, новый сразу будет, интересно, нет? Нет? Месяц даже без Battle Pass? А, не, могут сразу. Ну, что-то мне подсказывают, они так же, как с Макларена, на месяц уебутся. Если на месяц уебутся АФК? Нет, на месяц Battle Pass будет. Там дефолт вроде. Успеть можно, в смысле, ну не прям, конечно. Не, если изи. Там вообще параша будет, я его даже покупать не буду. А если там, братан, материальчик какой-нибудь... что там будет, давать? Кроме тачки? Ничего, даже материала не будет. Просто машина, все. Ну, нет, то, типа... жетоны, просто жетоны, все. Да, да. Ну, блять, я не знаю, типа, с одной стороны хочется, а с другой стороны, ну есть же, типа, уже на все, ебать. Смысл по два, ебать, по две там иметь. Что за Урус? Будет или что? Ну, Урус и Ламборджи, и этот. Ну, и купешка. Ай, мотик, я мотик прямо хочу. А вот мотик, вот, да. Если купешка будет, то я не буду брать, потому что у меня Макларен есть. Смысла там нету. А если Урус, то, ну, как бы, естественно, надо брать. Тебе как будто реально нету смысла ее брать. Мотик? Только. Ну да, только мотик. И просто тебе зачилиться на 2 месяца. И покупать Battle Pass. Ну да, тем более денег нет. Сейчас я тебе говорю, у меня, считай, сколько тебе скинуть. Давай, или... миник тут есть, сюда иди. Да, успею. Отметь просто, чтобы он был там, если здесь не найду. Короче, тебе, считай, сколько. Потом за телефон мне же еще как раз платеж. Угу. Что-то тоже 3, нахуй. Уже 6к ебануться и все, ебать. Ну, 3700 мне получается. Угу. 3200 за телефон. Угу. Вот и 7к. Вот и денег у меня больше нет, на. У меня сейчас сплит плюс 2. Ну, короче, 2 сплита. Там примерно 12 тысяч все вместе. Да, это жестко. Просто, ну, я, возможно, с майнинга добавлю. Если прям на жрачку хватать не будет, но пока хватает, я даже вон в KFC сегодня зашел, пожировал, можно сказать. Еще не осталось столько, ноль. Понял. Ну, завтра переведут, потому что это... Даже если бы не перевели, у меня хлеб есть, там куча у меня макароны, гречка стоит. Вообще. Стоит, в смысле? Ну, сырая, не приготовленная. Ойл. Он голод, да, я точно не сдох. Проблема единственная, то что впадлу. Чё, впадлу готовить? Ну это да, да. Да. Если прижмет, конечно, конечно, конечно. Да. Прижмет, ебать. Ты либо сдохнешь, что невозможно. Просто приготовишь, ебать. Будешь кайфовать. Пожару я эту ебанские макароны, эту гречку. Кстати, гречка со сметаной имбау только так залетает мне. Угу. Ты чё, миник отметил? Чё-то не вижу. Да. На нижних ангарах. Угу. Пока не нашел я, блин. Блять, просто МК-12 уже 4-я, прикинь. Игра рофлит, сучка. Просто рофлит. Не знаю, что я нашел и всё. Жёстко рофлит надо мной, говорит. Не, ебе. Беги туда, блядь, к Диману, нахуй. За километр, бля. Зоны нет, конечно, но вот зона вверх. А я хотел северную упасть, кста. Но там люди по-любому были бы. Разглядка сюда. Ой! Ой! Кефтеми! Ух! Шиш!
Блять, жетон этот, блять. Висюлька говна, блять. Надо поставить кругляш. Висюльку. У меня есть кругляш, она бомбовская. Нет, какой тюлень. Кругляш, говорю, кругляш. Тюлень твой уебанский в этом. Жалейте. Так он меня калит, конечно. У меня нет тюлени уже, брат. Уже забудь про него, блять. Ты хуйню. Старые раны бередишь, блять. Зачем, блядь? Я вообще, нахуй, давно уже полгода с ним не играю, с этим тюленем, блядь. Шо ты ржешь? Не смешно, сына, не смешно. Медула нужно еще одно. Хотя бы глушитель. Мне жепа нужна или берил. Ты будешь миник-то брать, нет? Да. Нет? Конечно, Семёнов, я на твой посмотрел нормально. Мне лень вот это брать, ходить. Ну с чего? А как же дуло? Дупло, сэри. Глушитель какой-нибудь с кайфом. А я только сейчас пару дуло нашел рост. Ты бежишь? Нет, по кругу бегаю. Зачем? Сам говоришь, поехали, беги. Я тачку заколил тебе, метка моя, единичка. Метка? Ой, сейчас сдохну. Парашют не раскрылся. И второй раз давай. Нормально. Что за игра ебанская? Kung Fu Panda 4 вышло. Круто. А я миник прокачал, смотри. Вот что круто по-настоящему. До 5-го левела, до 6-го чуть-чуть не хватило там. Полимеров накоплю потом. Делаю. Чё, ты посмотрел 4-ю Kung Fu Panda? Что ли, 100% спаун параплана? Странный спаун УАЗика, блять, вот что я тебе скажу. Ну это да. Ну это спаун. Я знаю. Я и говорю, странный спаун. Я так сказал. Спаун. Просто странный. Понял. Суню-кун, блять, далеко пиздец ехать. Я в шоке. В плохом качестве смотрел. Он типа только вышел в плохом, такой есть, понятно. Да нафиг надо, потом посмотрю как-нибудь. И то я даже, наверное, если ты говоришь четвертый, я даже третью, наверное, не смотрел. Ну, как бы норм тема Kung Fu Panda 2, по-моему, две части смотрел. Первую, вторую. И то. Либо только первую, либо первую, вторую. Такое. Короче, забей, братишка, я не фанат Kung Fu Panda. Можно посмотреть, но... Особо сильных эмоций не вызывает. Вот миник, да. Хорошо. Сколько я шел к нему просто. Ты понимаешь, я сколько шел? 2 месяца. Это пиздец, 2 месяца, бля. Охренеть тебя. Ну как, не то чтобы я все 2 месяца каждый день играл, но все равно, блядь. В голове держал, что я иду к минику и... Много не играли мы, вот за эти 2 месяца было такое, сколько мы не играли, это пиздец себе. Угу. Да, надоедает, поэтому как-то... Тоже сильно. Как будто вообще, вот реально сейчас, если тачка первая Макларен будет, можно просто на месяц скипнуть игру эту. В смысле Макларен? Ой, на, ну, на РБшку скин. Да, что делать, понимаешь, я просто, если бы, если что-то... Хобби другое какое-то бы нашел бы. Да. Ну, займись. Другое дело, впадло. Но уже вот что-то такое. Смотри мост, пожалуйста. Чекаю. Молчишь, значит, никого нет, правильно? Угу. ГЦ. Ну, давай можно палочку заедем. Давай. Yeah.
ты мне в голову попадешь, Степан, да. Дефолт, да. Ты, бать, больной, что ли? Они за нами едут или что? Да. Это скимпол. Вроде нет никого. Угу. Давай дальше посмотрим. Ну, бен скончается. Давай скин надо бойц. Оно тебе надо? Угу. Окей. Спасибо. Да не за что. Подсадка, интересно, на крышу могу залезть? А ну тебе надо? Да не сильно. Ну все, забей тогда. Что-то я наигрался, братан, пиздец. Ты тоже. Скип мне после этой карты. Угу. Сколько я сегодня наиграл? Скажу у тебя. Сейчас 3, а, сейчас 4, ну почти 4, 3.45. И первый, по-моему, тоже 4. Около того. Первый 3.43, второй вот будет, наверное, типа 4. Ну ты вот статистику начал кидать. Целеву. Около 8 часов. Прикольная идея. Да хуйня, я как будто, я не знаю, там типа... Возможно, на нас сейчас упадет. Угу. Я скинул уже статистику, тип вышел нахуй из группы сегодня. На тот кемп. На вот этот? Угу. Ладно. Ну, похуй, он пикает, продолжает тебя. Второй только приземлился. На скалат упал на первый этаж этого кемпа. Ой, какие каленые они. Я в ноке, Дим. Я вижу. Они, кстати, в типов сейчас заедут. Вот. Умрут, значит, сейчас, если ты говоришь, что каленые. Светошумовая. Светошумовая, понял. Там еще тачка. Пасочки или брони. Броню вижу. Типа стопнулись. А, не дальше поехали. Окей. Да, не, стопнулись на камне. Да, пробьем колеса, пожалуйста, это косая. Вайп.
Не. У меня баг был с дымом, я видел, типа. Что? Пинетив. Подошел, типа, я тоже что-то слышал. А, нет, мне показалось, что в упоре кто-то подошел, но это. А, вон вижу. Кстати. Три шота лег. На единице три шота лег. А еще правее вижу. Вот. Нокнул. Единицу нокнул. Сейчас слева с горы к нему пойдет. Ну, типа нет смысла их пушить, как будто или что. Ну, конечно, нет. Ты подкрадешь. Не, он там слева будет, пройдет. Похуй, гол. Выебим их. Они успеют резнуться. Даже захилиться, наверное. На метке также. А, он не резал, я понял. Бил. Ошибка для него. От него. Сюда, первые три килла. Бать, килл-чат такой пиздатый. Ой. Бомбочка. Мы не в зоне, заправка. Тачка едет с моей стороны. Проехала. Идет. А эти там живы же, да, по идее, или нет? На чемпе. А, да, не, он выпал из этих типов, которых я возьму. Он был, ушел за дом. Все, оттуда тачка заехала. Там. Откуда? А, ну, это... Все попадает. Это с кемпа с верхнего, да? Ты под них открыт. Я что за кем там? Медом намазано, что ли? Спасибо за слепо. Это жалоба. Долбоёб, сука. Да. Тэшечка, братишка. А я как раз этот кронштейн под вебку сделаю. Пантограф этот. Заебись. Mm-hmm. Хотя я придумал, типа, я на второе крепление кронштейна приклеил на двухсторонний скотч вебку. Сейчас, и заебись ты вон. Глянь, сейчас. Сейчас прикольно, типа, вид как должно быть, блядь. Не сбоку, блядь, а ты нормально смотришь, типа, у нормальных типов, типа, как раз таки вот так сверху вид на вебку. И вот я сейчас так сделал, заебись смотрится. Нормально ты смотришь, типа, у нормальных. И клаву видно чуть-чуть. Да как будто да. Спасибо за каточки. Давайте тоже, братичка. Давай, да, послезавтра. Чё во вторник у тебя там? Какие планы? Грандиозные или не очень? Грандиозные. До вечера? Да. А среда выходной? Нет, лабы. Лабы. Дабы. Понял, НТ? Ну, утром выходной, лабы вечером. Ближе. Понял. Давай, на связи. Угу. Давай.